Ну, вы знаете, скажем так, команда значительно омолодилась, именно дублирующий склад, потому что в этом году, я думаю, за основной склад будет играть много скапинцев, тот же Ткаченко, не знаю, как там Воевода и Руслав, я думаю, тоже уже будут там. Поэтому у нас базовая, так сказать, команда 99-го года, где-то человек 6 будет 99-го года, два человека 2000-го года, это Прокопенко и Бачурин. Работаем на перспективу. И те люди, которые э, для нас интересны, которые, скажем так, бойцы, например, Лунский, э, Пилипай, Гиденко. Плюс, я думаю, будут добавляться какие-то люди, которых нужно обыгрывать для Суперлиги. Ну, команда значительно омолодилась, так скажем. Задача, прежде всего, развивать молодежь. В нашем клубе всегда такая задача. И это уже хороший уровень, это уже получается. Они из детского баскетбола выходят на более высокий уровень, на высшую лигу. А высшая лига там... Есть люди по 34 года играют и по 36, как Арабаджи там, и будет им тяжело, но э, тут уже надо проявлять характер, уже они, скажем так, не мальчики, они уже должны. Э, почувствовать жесткость баскетбола, мужского баскетбола. В дальнейшем это им поможет, конечно, выступление за сборную, в частности, там и тому же Бачурину, и Прокопенко, которые сейчас играли за 16-летних, и Войтович, который, наверняка, попадет в сборную 18 на следующий год, и ряд других игроков. В общем, готовимся для того, чтобы, скажем так, Поднять, прежде всего, наши сборные, плюс естественно и развитие клубного баскетбола. И знаете еще? Я хотел сказать: вот чем интересны, например, такие страны, как там Сербия, Словения, Хорватия, там есть хорошие добротные баскетболисты. То есть, они обязательно какие-то звезды. Но вот если взять Литву ту вот мы хотим из тех игроков, которые Играют дубли, пусть они не станут там сильно великими, но они будут хорошими, добротными баскетболистами. Это тоже немаловажно для нашей страны, для развития вообще клубных команд. Может, там кого-то кто-то потом уедет в аренду. Ну, вот вот таком... Ключ. Что предбачает первый сбир из над физикой? А вот как у вас вообще работа сейчас проходит? Ну, вы знаете, вот смотрите, например, у нас это неделя. Мы э, вчера бежали кросс э, в... Э, в лесу, плюс тренажерный зал. Сегодня у нас чистый песок, завтра у нас кросс и техника в зале. Два раза в неделю, два-три раза в неделю будем заниматься техникой. Почему? Потому что в этом возрасте обязательно ребятам нужно эти все навыки вспоминать после отпуска. Включается также и стадион. То есть тут как бы идет комплекс такой втягивающий. То есть и песок, и стадион, и просто кросс в лесу и физические кондиции очень важны, особенно высшие люди. А в каком режиме скика будет опротивать? Где-то три недели, вот буквально до начала уже учебного года, потом уже более, будем больше уходить в зал. И, и я не знаю, когда начнется чемпионат, предполагаю, что где-то в середине октября. Вот будем уже там обыгрывать состав и Чи можно чекать, что уже будут какие-то спарринги уже до того часа, какие-то товарищеские матчи? Нет, -то матч? нет какие-то товарищеские матчи будут. Мне зазвонили из Кривого Рога, мне звонили из Южного, они хотят к нам приехать поиграть из Кировограда. Но это, я думаю, будет где-то уже где-то к середине сентября, вот так скажем. Потому что пока мы еще должны подготовиться к этому всему. Ну ви сказали, що молода команда обігратися, вона буде в вищій лізі. Ну як вважаєте, хлопці, де хто вже грав у вищій лізі з тих команд, наскільки вона буде конкурентно здата, ну там не за призи боротися, а взагалом що можуть якісь перемоги здобути. Ні, то ви знаєте, звісно, дуже, зараз я думаю, вираз у районі вищої Я а з ті люди, які там той же бивший кіровоград, теж тот же, же южний серйозна команда. а МЛК в Харькове хорошая. В общем, уровень очень приличный будет в высшей лиге. В высшей лиге, я думаю, уровень, это, я думаю, показатель, команда-победитель политех Харьковский в этом году уже будет в Суперлиге. И нам главное на этом уровне не потеряться, так скажем, именно учитывая команду менее возрастную. Но ничего, будем, будем играть в системы защиты активной, будем играть прессом, будем что-то выдумывать. Но это было полезно для ребят и дало какой-то результат.